Девочки, прогноз маленький. Всем здравствуйте. На червоную даму. Загадывайте себя, любая дама. Маленький, небольшой. Для вас. Для вас большие деньги. Получите крестовый интерес. Для дома. Давайте посмотрим, что для дома у вас выходит. Девочки, карта вылетает с рук. Так, для дома какая-то дорожка вам. И какая-то крестовая надежда. Для вас, для дома. Для сердца. Перемены в вашей жизни. Крестовый разговор. Так, что вам стучит? Давайте посмотрим. Так, стучит вам выбивка какой-то казенный король. Что вам двери откроет? Давайте посмотрим. Какие-то бумаги, ваша жизнь. Ну, я думаю, какие-то короли у вас на пороге. Так, что вам стучит, что вам дверь? Кто вас на пороге встретит? Неожиданность какая-то. И получите свой интерес. Что вам хочу сказать, мои дорогие девочки? Чем дело закончится? Разговоры какие-то бубновые, крестовая любовь при казенном доме. А чем же дело закончится, мои дорогие? Давайте посмотрим. Дело закончится, сейчас я вам скажу, чем же дело закончится. Крестовым королем, его дорогой и вашей дорогой, ваши пути, как можно сказать, неисповедимы, или как там называются они, потому что ваши пути сходятся. Ваш король придет к вам крестовый, и я думаю, что этот король будет с вами. Вот что вам стучит. Выпивка будет, какой-то праздник будет, какие-то документы, бумаги, какие-то встречи. Но я вам хочу сказать, что у вас карта очень хорошая, и у вас 4 десятки. Карта вообще прекрасная. Так что, девочки, вам стучит только хорошие вести и деньги, и, возможно, даже свадьба. Так что желаю вам хорошего просмотра, семейного благополучия. Подписывайтесь на мой канал, заказывайте расклады, Viber, Telegram, WhatsApp. До встречи.